Оттенки счастья, они очень разные. Счастливой меня делает гармония и яркое солнышко в душе. Меня счастливой делает моя семья, друзья, мечты. Я счастлива, когда иду со своей дочкой рядом и кушаю вместе мороженое. Не совсем недавно я узнала о том, что я беременна, и на ближайшие 9 месяцев я счастлива. Для меня счастье – поехать на море. Босиком походить по траве, по песку, вдоль берега. Посидеть, подумать о чем-то таком красивом, помечтать. Я чувствую себя счастливой, когда у меня игрушки. Ну и конфеты тоже. Когда тебя ребенок обнимает? Когда мои друзья женятся. Когда мы с родителями путешествуем. Когда выходные? Когда я просыпаюсь, и мои плюшики ползут ко мне, и мы делаем потягуши. Я чувствую себя счастливой, когда я езжу к бабушке, когда ко мне много подружек приезжает, когда у меня день рождения. Я чувствую себя счастливой, когда мама мне готовит компот. Счастье – это... Но это веселое чувство. Candy Lady, Shades of Happiness. Как любую женщину, меня счастливой может сделать даже новая помада. Счастье для меня – одеть новые туфли в новый сезон, это точно. Для каждой девочки счастье – это как для меня. В платье. Очень счастлива, когда мы встречаемся с друзьями, с подругами и проводим это время вместе. Мы очень все разные, от этого очень интересно общаться. Каждый день нужно мечтать хотя бы 15 минут. И поэтому мой совет, чтобы стать счастливым, нужно мечтать. Счастливой меня делает сила нашей семейственности, которая передается из поколения в поколение. Как-то вот этим я горжусь. Рядом с тобой люди, которые тебя безумно любят, которые тебе преданы, в которых ты ощущаешь поддержку всегда во всем, и ты понимаешь, что ты не один в этом мире.
счастье — это когда звонишь родителям и говоришь, что любишь их просто так. И на другом конце провода ты чувствуешь, как они улыбаются. Таким милым словом «Лялечка». Это на самом деле делает меня счастливой. Дочерью это счастье. Прийти к своей маме, положить ей голову на плечо. Говорю, вот мне, наверное, 7 лет или 10 лет. Я тут получила плохую оценку. И мама сейчас меня пожалеет, все будет нормально. Себя счастливой, когда собирается вся семья. Прям все вместе, с собакой. Когда находится мама рядом, папа. Когда мои родители веселые, когда они шутят над друг другом. Большая семья – это большое счастье. Счастье – это когда есть любимый человек, который может меня порадовать, побаловать, напомнить мне о том, какая я красивая. Это любить и быть любимой. Счастье – это когда тебя хотят другие мужчины. Девичье счастье – это, наверное, когда мальчик мне делает какой-либо комплимент, ты этого не ожидаешь вообще, и вдруг тебе такой вот там прям салютик. Это очень мило. Чувствую себя очень счастливой, когда мой мужчина заботится обо мне. Завтрак в постель, массажик, комплименты. Как я люблю говорить, просыпаясь утром китайским пчеловодом даже. Он мне говорит: «Боже, какая ты красивая». Предложение, когда сделали. Это счастье. Счастливым был день свадьбы. Вот ждет тебя у алтаря.
секретаря. И в его глазах невероятное количество любви и слезы. Тоже от счастья, кстати. Абсолютная форма счастья – это материнство. Человек, для которого ты целый мир, и он не знает, в принципе, как жить без тебя. Самая молодая, ты знаешь, что ты в нашем классе самая молодая. Австралии, США, Франции. Я некоторые из них выигрывала, не некоторые, а много. Но это по сравнению с рождением ребенка, это такая мелочь, честно. Бежит с таким криком «Моя мама!». И когда я понимаю, как он меня сильно любит, вот это точно счастье. Дети – это самое главное все равно для меня. Семья моя. Вот это вот мое счастье – это с ними быть рядом всегда. Я верю, что женщина – это вообще невероятный аккумулятор счастья. То, что меня любят. Очень любят. Я это знаю, чувствую это каждый день. Я молода, здорова, полна сил. У меня прекрасный возраст. У меня двое прелестных детей. У меня есть любимое дело. У меня есть и друзья, и замечательная семья. Есть дом, есть собака. У меня есть любимый человек. У меня скоро свадьба. И у меня будет платье моей мечты. Моего счастья нету границ. Да. Я счастливая женщина. Я счастливая женщина. Я очень счастливая девочка. Я счастлива. Я счастливая женщина. И я очень счастлива. Я чувствую себя счастливой женщиной. Я счастлива. Абсолютно счастливая женщина – это я. Когда у меня будет морская свинка, я буду совсем счастлива. Мне очень хочется, чтобы сердце каждого из вас всегда было наполнено всеми оттенками счастья. Candy Lady, Shades of Happiness.